Ну, конечно, большинство пациентов это нос, да, заболевания носа, и простудные, и гаймориты, и, так скажем, сейчас тенденция пошла к тому, что мы видим взрослых уже пациентов с аденоидами, детское заболевание, и которое должно было пройти там, в 14-15 лет, и вдруг у взрослых мужчин в основном, ну, мы успешно их лечим. Если не лечится, то удаляем эти взрослые аденоиды. Вот. Искривленные перегородки носа, иногда инородные тела пазух, полипы. Вот. Следующее по распространенности это горло, миндалины, хронические тонзиллиты, хронические ларингиты, новообразования даже бывают в горле. Вот. И уже вот на третьем месте это отиты, уши, острые в основном, эксудативные, когда жидкость накапливается в ушах. Вот такие пациенты у меня.